Приветствую вас, друзья. Замена масла. Пробег 5700 километров, даже чуть меньше, там где-то 5670. Масло такое вот. Мол 5В40 Prima. В поддон влазит 5,75, в этот 2,5 М50. Ну, друзья, тут зависит от поддона. В некоторые модификации более 6 литров помещается. Я уже не помню, от чего это зависит. Так, ладно, друзья, спасибо за внимание. Буду отключаться, потому что нужно приподнимать тазик.